Привет! Сперва хочу сказать, что новый трейлер просто шикарен. Он появился 20 января, и за первый день его уже посмотрело 15 миллионов человек. Трейлер очень динамичный, яркий и веселый, и если трейлер с Comic-Con отражал мрачную героическую сторону фильма, то здесь показывается все его сумасшествие. После восторга меня посетило чувство, что я как будто посмотрел весь фильм, но попытавшись разобраться в трейлере, я понял, что нам ничего толком не рассказали. Начнем с того, что нового зритель узнает о героях. Дэдшот. Дэдшот, конечно, шутит, дерется с охраной, стреляет и снова стреляет, но важен вот этот кадр – конфликт Дэдшота и Рика Флега. Рик Флег – глава отряда. Дэдшоту, конечно, это не нравится, он привык быть лидером. Возможно, в фильме это будет иметь значение, если вспомнить, что по комиксам Дэдшот может без зазрения совести убить любого из команды. Далее, нам показывают, что Эль Диабло держат в бочке с водой. Наконец-то показывают его способности. Нам показывают Крока, у которого в камере собственный бассейн. Бумеранг тоже обитает в карцере, и он не очень этому рад. Слипнот бьет девушек, а у Катаны 3 века. Собственно, по этим героям все. Далее разберем, что же могло ускользнуть от внимания зрителя. Нам показывают, как отряд собирают на первую миссию. Все сопротивляются: Дэдшот, Крок-убийца, Харли, Бумеранг. И Слипнот тоже показывает бунтарский характер. Еще мелькает начальник охраны под кодовым именем Альфа-01, которого сыграл Айк Баренхольц. Еще важный момент. Стоит отметить, что Рик Флег не является заключенным, а чаровница и вовсе общается с Амандой Уоллер в штаб-квартире отряда самоубийц и предлагает устроить веселье. Мне показалось, что вот на этих кадрах из первого трейлера Рик Флег и Харли Квинн. Но новый трейлер дает понять, что Флег обнимается с чаровницей. Получается, что чаровница здесь еще обычный человек, и приобретает она свои способности в то же время, когда собирается отряд. Либо, что более вероятно, что она уже обладает своими способностями, поскольку Рик Флег говорит в этой сцене, что она одержима ведьмой. Если Дэвид Эйр не сильно отошел от комиксов, то чаровница добровольно вступает в отряд, потому что ей пообещали помочь контролировать ее темную сторону личности. Далее, как я и предполагал в разборе первого трейлера, Джокер поведет Харли на завод, где Бэтмен уронил ее в химикаты, и проделает тот же трюк с Харли. Если вы больше всего ждете в фильме Джокера, то можно смело утверждать, что мы увидим с ним как минимум 6 сцен. Об этом можно судить по количеству костюмов. Золотой пиджак, фиолетовый плащ и голый торс из сцены, где Джокер с психопатами в костюмах захватывает какое-то здание и собирается пытать Харлин. Вот эта сцена на полу с ножами. Сцена с золотым Калашниковым и сцена в машине. Возможно, это один и тот же пиджак и одна и та же сцена. Сцена погони с Бэтменом и сцена с купанием Харли. Теперь то, что вызвало у меня много вопросов, и я так не смог найти ответы. Кто это? Первое предположение было: это ядовитый плющ, подружка Харли. Из трейлера складывается впечатление, что это главный злодей фильма, и отряд борется именно с ним. Это нечто с помощью своих отростков плавит материю и еще создает армию монстров, которых несчастно убивает отряд. Но на этих кадрах видно, что это не женщина, черты лица явно мужские. В официальном актерском составе фильма «Отряда самоубийц» есть несколько человек, чьи роли неизвестны. Скотт Иствуд, Айк Баренхольц, Алекс Мирас, Дэвид Харбор. И если Скотта Иствуда и Айка Баренхольца мы можем видеть в трейлере, то Алекс Мирас вызывает вопросы. Если сравнить его профиль со злодеем, то схожесть есть. Но кто он? В интернете много версий. Кто-то посчитал, что это татуированный человек, которого играет рэпер Common. Но он явно не похож, да и потом есть фотографии со съемок, где Common уже в готовом образе. Также были версии, что это Джокер или одно из созданий чаровницы. Также высказывались предположения, что это Омак, Доктор Мист, темная личность чаровницы, Регулус, Гай Гарднер и даже животно-овощно-минеральный человек. После того, как нам показали прекрасную игру Джареда, Марго Робби и остальных, показали множество экшн-сцен, все еще непонятно, против кого будут сражаться наши плохиши и чем все это закончится. Так что создатели картины не стали раскрывать все карты, и интрига пока сохраняется. На этом все. Если у вас есть предположения и догадки, оставляйте их в комментариях. Всего хорошего.